Привет! Это кухня с акцентом, я Надежда Ташвили, и мы сегодня готовим костер на Лаг-ба-Омер. Посмотрите, пожалуйста, как из обычного шоколадного пирожного можно сделать очень красивый костер. Вот у меня уже сбитые белки, я добавляю немножечко желтого красителя, пищевого красителя. Он у меня натуральный. Если сможете найти такой, то это очень-очень хорошо. И аккуратно, чтобы не испортить консистенцию самих белков. Видите, какие у меня белки устойчивые. И очень-очень аккуратненько я их перемешиваю. Так вот круговыми движениями. И стараюсь только в одну сторону перемешивать, чтобы не испортить наше безе. Вот так. Если они будут неравномерно окрашены, то ничего страшного. Вот еще чуть-чуть добавлю. Красиво, да? Огонь ведь тоже не бывает однородно одинакового цвета. Он тут где-то желтый, где-то оранжевый, где-то местами красный, где-то темненький может быть. Ну, вот у нас вот такой вот будет импровизированный желтый, прямо солнечный у нас будет огонь сегодня, да? Вот, посмотрите. Важно, чтобы вот эти вот крапинки хорошо развились. Хотя для красоты это, конечно, не имеет такого особого значения. Наоборот, это будет такое яркое вкрапление. И оно тоже будет придавать свой эффект. Обычно, если я не собираюсь есть эти белки, то я обычно еще сверху чуть-чуть присыпаю вот этим вот красителем. Но их есть не обязательно. Это для красоты. Это очень такая хорошая забава. Вместе с вашими детьми вы можете на праздник собраться и сделать вот такой вот вместе импровизированный костер. Ну вот такой у меня цвет получился. Мне он очень нравится. Достаточно желтенький. Не буду еще больше окрашивать. И переношу его прямо вот на этот вот пирог. Вот по центру. Прямо ложкой. Вот, смотрите. Так. Горкой выкладываю. Потом буду распределять. Не пропадать же добру, полностью все выложу. Вот так. И смотрите. Вот. Так, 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 так. А огонь у нас вот такие вот язычки пламени делают обычно, да? Вот. Ложкой. Вот. Вот так. Вот так. Вот так. Еще. Еще. Вот. Мне нравится. И, в принципе, считаю, что это достаточно вполне. У меня есть вот такие вафельки. Вернее, трубочки вафельные. Возьму те, которые более полосатые. Это как угли у нас будут. Видите, у меня даже на пироге отметочки, где я их буду класть. Вот так. Раз. И вот чуть-чуть длинноватенько сделаем те, которые покороче. Безе вкусное. Не обязательно, чтобы ваши трубочки были одинакового размера. Совсем не обязательно. Чем менее они равномерны, тем более естественно они будут выглядеть. Вот, в принципе, они готовы. Я их чуть-чуть еще вот эти крапинки красителя их еще припудрю сверху. Вот. Вот так. Все. В принципе, наш праздничный костер, огонь пылает, и огни Лаг-ба-Омера горят. И вот так вот рекомендую сделать вам на праздник вместе с вашими любимыми. Счастливого вам, веселого праздника Лаг-ба-Омер. А я в этот день именинница и хочу вас всех благословить на хороший год, чтобы у вас было много-много счастья в семье, радости и всем мазаль тов. Пока-пока!